В сегодняшнем видео я хочу дать рекомендации о том, какие сувениры могут быть интересны любителям аниме и робомоделирования. И, конечно же, они будут особо полезны тем, кто планирует свою поездку в Японию. В общем, всем привет! С вами снова Катерина, в эфире канал Hobby Fun in Japan, и сегодня мы с вами будем оценивать очень интересную и вполне себе доставаемую сборную модель AZ02 Liger Zero от Takara Tomy. Этот товарищ стоит от 9 до 14 тысяч йен и принадлежит к мехам из серии Zoids, или зоиды, как их принято называть в русском переводе, о чем и свидетельствует просто огромная надпись на коробке. И знаете, если вы еще не смотрели Zoids Chaotic Century и Zoids New Century, которые в японском варианте называются Zoid Zero, то очень советую восполнить данный пробел. Но давайте уже перейдем к самой модельке. Показывать процесс сборки не стану, да и смысла в этом нет, так как я просто отсоединила детали от литников и провела черные граничные линии Гандам маркером. Так что хвастаться прям профессиональной сборкой я не могу. А вот что я могу, так это показать крутую, даже при простой сборке модельку и все ее возможности. Среди них, кстати, будут открывающаяся кабина в голове и выдвигающиеся трастеры на спине. Но все это не имеет абсолютно никакого значения, ведь самая главная фишка Лайгера — это пам-парам-пам-пам! То, что он может самостоятельно ходить. Да-да, вы не ослышались, на видео не монтаж, а прямая съемка того, как мой саблезубый друг идет по столу. Но в таком виде смотреть на все мелочи очень сложно, так что дальше я просто поставлю его на подставку. Итак, начнем же наш детальный осмотр. И первым делом, конечно же, обратим внимание на шарниры конечностей. Ну что, заметили? Я вот тоже была удивлена тому, что при ходьбе куча мелких элементов и даже красный шарнир двигаются как бы независимо, но при этом с общей синхронизацией. Пасть, кстати, тоже открывается и закрывается, а глаза светятся. Но эти моменты можно отключить, если при сборке не совмещать на подбородке специальную детальку и штырек от двигателя. В принципе, я даже не знаю, как дальше описать все, что происходит с телом этой звероподобной машины. Куча мелких элементов по всему торсу постоянно отклоняется, изгибается или смещается в ту или иную сторону. Голова качается, конечности независимо перемещаются, как бы подтаскивая кончики пальцев за собой. И словно желая подчеркнуть всю эту детализацию, внутри груди Лайгера красным ярким светом сияет ядро машины. Короче, выглядит это просто нереально круто. А что еще круче, так это питание от стандартных батареек типа 3А. Кстати, у некоторых более дорогих изданий есть возможность поставить и светящиеся когти. Правда, они имеют свои собственные батарейки, причем достаточно странного типа. В России я их видела довольно часто, а вот жителям Японии и некоторых стран Европы, чтобы их достать, придется основательно побегать по магазинам. Но давайте уже подведем итоги. Как моделька AZ02 Liger Zero просто потрясающий, как фигурка тоже, и единственным его недостатком я бы назвала лишь большую коробку. Но знаете, это же моделька, так что после сборки ее все равно уже не использовать для хранения робота, так что без проблем можно и выкинуть. И самое главное, при относительно внешней простоте этот робот может быть интересен всем поклонникам жанра меха, а его механика не оставит равнодушным даже тех, кто аниме не смотрел. Ах да, Takara Tomy не была бы самой собой, если бы на этой кошачьей базе они не выпустили и кучу других представителей из вселенной Zoids. Так что при желании постройки личного робота-питомца вам есть из чего выбирать. На этом все, ставьте лайк, если понравилось, и не забывайте подписаться, впереди еще много интересного.